Леонид Грибель, дождь по крышам. Дождь по крышам, дождь стучит. Город слышит и молчит. Ветра нет, он кем-то нанят. Он серьезным делом занят. Он уже почти что год. Все латает небосвод. Только видно все напрасно. Небо в тучах, небо ясно. Вот сегодня он уснул, дождь весь мир перевернул. Весь асфальт синил, густил и на небо пластил. В лужах тучи чудеса, я хожу по небесам. На земле хожу по тучам, угадай-ка, что здесь лучше? Вот возьму их и разгоню в радость радостного дню.